Очередная видеолекция кинокритика Сергея Сидоренко была посвящена немому черно-белому кино. И, как оказалось, такие фильмы снимались далеко не только в начале прошлого века. На заре истории кинематографа фильмы, как известно, не имели ни цвета, ни звука. Треск пленки в киноаппарате приглушал топер, который обладал искусством озвучивать ленту живым музыкальным сопровождением. Но несмотря на то, что примерно за 30 лет в кино не проронили ни слова, авторам удавалось сказать зрителю все, что необходимо. Долгое время казалось, что ни звук, ни цвет кинематографу просто не нужны. Ведь киноискусство и в черно-белом немом варианте достигло невероятных вершин. На свет появлялись истинные шедевры, чего стоят только фильмы великого Чарли Чаплина. С приходом звука, а потом и цвета, эстетика старого кино постепенно ушла в небытие. Современный зритель смотрит на немые картины исключительно как на элемент истории. И если время от времени на экранах все-таки появляются черно-белые кадры, то возвращение немого кино кажется просто немыслимым. Тем не менее, в последние годы многие режиссеры отказываются то от цвета, то от звука, а то и от того и другого. И зачастую получаются крайне любопытные вещи. В 2014 году режиссер Мирослав Слабошпицкий снял картину «Племя» о жизни молодых людей, которые от рождения лишены возможности слышать и говорить. В картине они объясняются языком специальных жестов, которые непонятны зрителю. Однако смысл происходящего вполне понятен. Режиссеру и не потребовался звук в этом фильме. Его отсутствие только усиливает впечатление от трагедии происходящего. В последнее время стали появляться картины, не только лишенные цвета и звука, но как бы подражающие фильмам начала 20 века. Большинство из таких картин не имеют серьезного успеха у зрителя, но являются вполне интересными киноэкспериментами. Однако в 2011 году такой эксперимент все-таки стал фильмом-событием планетарного масштаба. Картина французского режиссера Мишеля Азанявичуса «Артист» не только получила целую россыпь кинонаград, среди которых 5 премий «Оскар», но и снискала невероятную популярность у зрителя. Фильм рассказывает о кино 20-х годов прошлого века, а потому и форма, в которой он снят, не только не мешает, а помогает полноценно раскрыть замысел режиссера. Ну а посмотрели на этот раз кинолюбители советскую комедию, популярную среди всех поколений и во все времена. Снятый в 1962 году, фильм «Деловые люди» Леонида Гайдая до сих пор вызывает улыбку у своего зрителя. Стоит отметить, что фильм также черно-белый, а многие вещи в нем понятны без слов. Ведущая киноклуба Александра Харченко рассказала о создании картины и интересные факты о съемках. В ходе просмотра фильма по новеллам О Генри зрители искренне смеялись, независимо от возраста. Картина в очередной раз подарила публике заряд положительных эмоций.